Всех приветствую, ребята. Что-то моя свинка и мангал начали покашливать. Но это первый признак того, что у них глисты. Вот, наверное, от мангала перешло, потому что я его привез. Он сразу кашлял, но теперь, смотрю, моя свинка уже начала. Чтобы не распространяться этой гадости, я вот купил такое лекарство в пакетиках. Вот, ну, конечно же, я уже один пакетик вылил 20-кубовый шприц. С шприца удобнее будет залить в рот. Вот, и сейчас мы свинке и мангалу дадим это лекарство. Вот, мы знаем, что глисты, яйца созревают в легких, а потом уже они откашливают, и из-за этого они попадают потом в желудок. Вот. Ну, такая у них специфика. Так что, кому интересно, оставайтесь. Сейчас будем пробовать им залить это лекарство. Итак, ребята, сейчас попробуем моей свинке дать это лекарство. Ну, она у меня уже более-менее ручная. Я думаю, должно получиться. Иди сюда. Вот так вот. Она у меня ручная уже. Вот, сейчас мы ей дадим так. Кабан уже меня тянет. Сейчас мы ее погладим. Сейчас мы в ротик ей дадим. На. Кусается. Ну все, свинка скушала. Но это фигня. Сейчас проблема будет мангальцу дать, потому что тот дикий ужас. Вот, все-таки, наверное, порошком лучше будет давать. Ну что же, ребята, сейчас будем ловить мангала нашего. Вот это вот у нас сейчас будет дело. Сейчас будет визгу, крику. Возможно, он меня еще и покусает, потому что тут у нас серьезный вариант. Вот, это не мой кабасик, который можно на руки дать. Что хочешь с ним делать? Уже прирученный. Также моя свинка. Вот я ей лекарство дал, но она меня все равно любит. Вот, они уже приучены. Ну, полтавская уже, вот, смотрите, уже более-менее. Еще ландрас диковатый, но мангал это что-то с чем-то. Его не знаю, приучу я или не приучу к рукам. Он уже как чувствует, уже он прячется, нужно как-то его словить. Как мы его поймаем, не знаю. Сейчас мы его, наверное, возьмем вот так вот на руку. О, вот это вот да, вот это я понимаю крик. Так как бы я его резал, он же не понимает, что я ему хочу сделать хорошо. Вот, ужас, крику, шуму. Вот свинка моя не обижается на меня, что я ей дал лекарство. Вот, она идет. Так что, ребята, как-то так. Вот. Ну, посмотрим, поможет, не поможет это лекарство. Если не поможет, будем делать, наверное, порошок дам в корм. А может и по уколу суну им, тогда будет намного проще. Вот, так что, кому видео было полезным, ставим пальцы. Кто не подписался, подписываемся. Продолжение будет. Всем пока, ребята.